хочется представить это. 3 мы создали своим приказом за сходу. мы все знаем, да, что вышло у нас распоряжение кабинета министров 588р, где все вопросы, связанные с переселением, оказания помощи и решением проблемных вопросов возложены на нашу службу. этой категории людей. Так сложилось, что в Украине ни одна область больше не принимает так массово и группировано. То есть фактически этот коридор уже месяц. Да, этот коридор. На данный момент он в области находится около 600, вот с завтрашним учетом уже около 600-700 инвалидов и членов их семей. В большей степени. Больше они все в Донецке, в Луганске уже знают, что принимают только Одессу. В другие области принимают, но адрес на одну семью, там две семьи, то есть, которые по частным договоренностям больше остальные не принимают. У них у всех контакты здесь. В Донецке они выполнят, у нас, ну, дали контакты, как покупать инсулин, где нам его купить. То есть есть вопросы, которые просто для того, чтобы принимать решение, вот хотя бы... Из нашей организации отдали, чтобы за них закупить, потому что инсулины надо купить, их нету. Все наши инсулины расписаны на каждого из больного, который есть в нашей области. В городе Одессы, прилегающих э, черноморских городов, есть и другие города в городе в Одесской области, которые, наверное, могли бы принять, пускай не 100, но 20, 30 человек. И вот те же группы, которые прибывают, небольшие. Мы могли бы, допустим, отправить в в раздельную, еще куда-то. Там тоже есть базы отдыха, и, наверное, не могли бы принять этих людей.